Мне нравятся консервы Доброфлот. Недавно обратила внимание на красный флажок на каждой банке. Выяснилась интересная информация. Оказалось, что если на баночке написано «сделано в море», значит производство консервов находится на специальной плавучей базе прямо в море. Рыбка в такие консервы попадает только что выловленная. А если производство консервов находится на берегу, рыбка в них попадает мороженая. Отсюда и надпись на банке «Сделано морем». Делайте выводы.